В огороде садил картошку, то другое. Когда слышу, свистит. И она упала туда, за соседский сарай, в камыш. Разорвалось только облако пыли. Поднялось, все. Вижу, надо убегать. И как начали бухать. Що, тут воно наклеїти, що до сих пор дим. Що не спав в підвалі тут. Ось тут була кухня. Ось там і ось тут кімната. А ось тут залишна і сонячна варанда. Цей невеличкий будиночок Валерій Дмитрович будував своїми руками. І буквально в один вечір терористи позбавили його усього цього. Тут такой дом шикарный был, кстати. Так. Все зарело, нет, я ничего не мог. И еда, и ножи было, и все. А сейчас вот, вот сегодня проснулся. Что делать? Хожу как это. Руки ни на что не ложатся. Э, вот это. Она нас клей. Я ночью поднялся, то заливал водой. У меня хозяйство. Я же не могу. Это я что, если бы у меня одна сумочка, я взял подмышку и он сел в машину и уехал, так? У меня хозяйство. Упала, глянь. Яма. О. Вот это все оно. Это осталось, и там один раненый лежит еще, а а там сарачики Четыре у меня. Какой разрыв? У yeah. него зарело, а я плачу. Фашисты, русские фашисты. Гитлер так не поступал. Он ножик и тот пришел просить я в жизни не плакала сейчас. И вот тебе сделали бом бомжа. Были артиллерийские обстрелы. Это 152 мм, снаряды 120 мм, 123 мм, За счет вот этих артиллерийских обстрелов было повреждено жилые здания в целом Слава Богу, гражданское население не пострадало. Вот. Но есть семьи, те, которые э, потеряли свой дом.